Здорово, ребят, с вами Судья Мэр, Shadow Master. Помните, это гташка Сан-Андреас Анимод. Ой, как это сказать? Короче, смотрим гташку у нас сегодня, сам по нас сегодня. И мы выбираем самый компактный вариант автомобиля. Это их. Синенько мне всегда везет. Люблю синий, скажу вам по секрету. Думаю, пройдем всего... Думаю, сегодня пройдем, но миссия. Миссия. Как? Зачем про тачку такую? Сразу. О, ребят. Боже, ну чё они ко мне пристали? Блин. What wonderful drive. Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc. OG Loc. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. And what do he do? Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit. Man, what is your problem? Pushing me over the edge here. Мы приехали куда надо, в полицейский куда-то участок. Что? Hey, there that fool go. Look at this fool, man. Это в конце. Perpetrate like he banging. Think he hard. Look at him. Boy, I tell you. I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loc, homie. CJ, I'ma give you a What's lift. your plan, big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene Мы technician. быстро очень. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to greatness. Блин, ну жизнь я не скажу, что Ой, это как форсаж, чайный быстро. Походу, я знаю. Я же говорю, знаю. Все типы коротенькие поездцы. CJ, you asshole.
like this Vago's hood? Man, I don't Что сразу? Сейчас пестик. You want something? Freddy! Ooh, chase me! Chase me! What? Get out of my face! Ну ладно, ребят, миссию мы провалили. Это точилки у нас остались. Фу. А нет, я золотой ход там. Ну это вот круче такого. Осталось. Ребят, пляж есть красивый очень. Фотографика нет, но... Это, короче, реальная жизнь. Нам опять не на этой уже тачке. И миник. Ой. Чё? Здрасте. Бура-бура, ребят. Get out of here, punk! Ой, уж умереть не сохраняешь. You got a death wish? Потрачено у некоторых тут. It's the best you got? Come on, move your ass. Welcome to him. My gang's like a family, man. Grab his wallet, fool. Grab his wallet. Я же говорил. И давайте, как в реальной жизни мы сейчас будем. Ну, у нас сначала тачка нормальная наша. Я знаю уже какую. Цвет кабриолет. Я же говорил вот это. Sweetheart, but it all went wrong. He's become a drunk, and he has a substance problem too. And now he beats me every day. Stay with him, honey. Они как в реальной жизни. Не получится. Что они от нас стреляют? Да, я стал... Минус один бамперный, еще мы поменяем тачку. Не рил. Не рил. О, 5.25. Это 45. Опять 45. Если 20 собирается. А нет, собирается, он уже тоже.
дружок, дивіться. Thanks. Дивись. Ай! О, все, уходь. О. Кстати, вот это неплохо. Че я говорю, она прекрасна. Че, приехали? Не знаю. Че мне такой звук? Нет, любые нормальные. You go down for the hood, he ignore me. Hey man, raise up. Куда тоже разойдем? Магазин. Оу. Oh, shit for brains. Stop being up my boss, idiot. Дай чё. I'm looking for a Ruka light. Что лучше это тоже пробуем, ребят, припарковаться. Ну да, припаркуйся как хочу. Припаркуйся. Фанта? Что? Какая подушка? О, кстати. Крафт. А точно у меня тоже нет. Это... Hey girl, you look cute. О, Once, pero ya estuvo. а сколько? О, неплохих денег, ну ладно. Что? Написано Фанта на самом, там бутылка от колы. The real-life fictional drama in lives behind the law in the show that is making America cry. These IF-75s are a mess, and we're already 3 months late with the UCC addendum after we lost the 8th Circuit paperwork the first time around. Jeez, I really need to whack off. Law. They play hard, and they work hard. Really hard. Catch it Thursdays on Weasel before it catches you. I'm running on air. I'm walking on clouds. I don't exercise. I don't care. I pay top dollar. Much more. Лучше никакую, чем свою. OG CJ on the ground. And you with him? You banging? Oh, wish I... Ребят, меня... Хорошо. Уже круто. Вот я Ксия Супа нашел. Dangerous
который я уже разбил, потому что я еще раз это место. Короче, ребят, будем путешествовать по трассе. Супер. Короче, на гоночных тачках просто ездить тут. Супер, не очень гоночно. Боже, боже. Разбил аудио. Комфортабельный. Точно нельзя. Буду выключать аудио. Это нас... Oh man, thanks for that. Shit. You jumped me. Боже, вот он вел КВ. О, чуть не спит. Кстати, класс гоночный. Полегче. Походу, крутизна. Такая быстрая. Вау, ребята, быстро. Не может быть с вами проявить капот. О боже мой, о боже мой. Что происходит такая быстро? Ай. Окей. Вот как раз фор. Он не такой быстрый. За это раздрался. О, блин, ребят, мы с трассы выехали, достаточно уже в город. А, нет, вру. Просто карта вот тут по трассе точно. По проселку там. О, ребят. О, стоп, откуда у меня бита? Ну, от капа хоть оторвались. Я не знаю, вот эта тачка спорт. О, боже мой, да. Возьмем с обвесом. Феррарка. Я хочу это... О, вот синенькая. С обвесом. Play! I've got puppies to show you. Yay, try speaking Roman! Go on, kids, have fun! Кто хочет, можем на пляж заехать. Заедет. А, ребят, блин, царапину. Ну ладно, чё. Каждый для машины есть, но это не царапина. Ну да, можем... И не только, можем даже... Я же говорил, он поцарапать может. О, боже. Ой, отойдите, пожалуйста. Переворот. Ребят, минус.
нужно новое стекло и... О, да. Багаж новый. Кампер. Ау. Вау. Круто. Стоп, она же должна быть правая рука. Стоп, почему она левая рука? Давай сейчас перепаркуемся. Можно отойти? Но она хоть выйдет. Ладно, все, минус тачка. Лишились, блин, крутой тачки. Почему у меня хпшки так мало? А, я Феррарику хотел синенькую, кстати. О, вот как раз -то. Why are there dinosaurs? Why do people... О, вот это. Нет. Ты почему мою тачку еще ударил? Он мою тачку ударил. Видели? Вот это, вот сзади. Ай. Во! Стоп. Он не видел, ну ладно. Отсюда уезжать. Можно еще поделать этих бур песчаных. Она не едет. Ну короче, ребят, Николаю тачку вмятины прощаю. Давайте вот это возьмем. У нас машина называется, но не какие-то... Наскар, вот, Наскар. У нас, короче, он гоночная часть. Ой, дядюшка, прости. На гоночных уже. Катаемся. Screw you! О-о-о-о! Фух, ребят, фух, хорошо. Наскар, наша тачка превратилась. Ну, у нас, блин, спортивный. Прикольно. О, я знаю. Тачка очень спорт. Такой уж мощный. О! Вау, ребят, красиво.
car! Давайте ее разобьем. What's your problem? Добьем, точнее. Hey, look where you going! Ладно, это единственная тачка, которую мы бросим. Хотя у меня движок уже дымится. Oh, what you doing, my wheel? Ah, man, thanks for that. Это... Вот, ребята, короче, такая. И мы, ребят, заканчиваем вот на такой красоте, на такой тачке. С вами был сегодня я, мэр Shadow Master, и замечательная игра GTA San Andreas. Пока всем!